Древняя Птолемаида, легендарная Акра, рыцарский Сен-Жан-де-Кре – все это Акко, израильский город на берегу Средиземного моря в Западной Галилее. Ни один рыцарский город не дошел до нашего времени в такой сохранности. В 2001 году ЮНЕСКО включил Акко в список выдающихся мировых ценностей. Акко около 5000 лет. Здесь побывали фараон Тутмос III, царь Давид, Александр Македонский и Юлий Цезарь. По пути в Индию в Акре остановился знаменитый венецианский путешественник Марко Поло. Но настоящим городом Акко стал во время крестовых походов. В 1104 году город впервые осадили рыцари, направляющиеся в Иерусалим освободить гроб Господень от неверных. Акко сдался и почти 200 лет оставался под властью крестоносцев. Рыцарские ордена госпитальеров, тамплиеров, позднее тевтонцев имели здесь свои кварталы. Это крепость, которая принадлежала ордену госпитальеров. Здание относится к XIII веку. Представляло оно собой большой комплекс, включавший в себя хостель для паломников, больницу, зал для собраний, трапезную. Комплекс этот мог вмещать в себя до 1000 рыцарей. Рыцарь приходил не один, он приводил с собой своих оруженосцев, слуг. Главная достопримечательность средневекового города – огромные сводчатые рыцарские залы. Их раскопки начались в 50-е годы прошлого века. Этот зал до начала археологических раскопок считался криптой. Крипта – это подвальное помещение церкви. Крипта превратилась в трапезную, потому что в этом зале мы нашли тысячи и тысячи совершенно одинаковых мисок, которые, видимо, служили паломникам для еды. Из глины делались здесь на месте местными гончарами из местного материала. И я думаю, что посуда эта была одноразовая. Весь комплекс относится к XIII веку, но это единственное помещение на территории крепости госпитальеров, построенное в готическом стиле. Он в том углу. И вот в этом углу вы можете увидеть флёр-де-лис. Она была одним из популярных символов именно госпитальеров, этого рыцарского ордена. И лишь позже королевская династия взяла этот символ себе, и с тех пор весь мир знает ее как флёр-де-лис, лилия французских королей. Английский король Ричард Львиное Сердце и французский Филипп II захватили Акко во время Третьего крестового похода. Акко стал столицей королевства крестоносцев. В городе с 40-тысячным населением были десятки церквей, процветала торговля. В конце XIII века Акко разрушили мамлюки, и на многие века его просто занесло песком. Возможно, благодаря этому и сохранился этот роскошный подземный город, который археологи раскапывают и по сей день. Вот здесь вот находится у них средневековая уборная, которая недавно открылась для доступа посетителей. Ну, не в прямом смысле. Нет, естественно, только посмотреть. Только посмотреть. Для прямого использования только рыцари допускаются в полном боевом облачении. Это мы видим туалет средневековый. Здесь, как вы видите, есть 4 ряда сидений. Промывалось же это все из резервуара над крышей этого зала. Периодически, открывая шлюз, можно было дать мощный поток воды, который всю эту систему промывал. Подобные архитектурные сооружения в Европе появились только 100 лет спустя. До крестовых походов в Европе царила совершеннейшая антисанитария. Европейские рыцари свою привычку к мытью и вообще какой-то санитарии и гигиене почерпнули от сарацинов именно на Святой Земле. Еще глубже, под своим городом, крестоносцы создали систему подземных ходов для хозяйственных целей, для убежища и отхода к морю в случае войны. В конце 90-х годов был раскопан туннель тамплиеров длиной 350 метров. Он соединяет трапезную и рефекторий с морским портом. В XVI веке Акко был захвачен турками-османами. В составе Оттоманской империи небольшая рыбацкая деревушка, каким Акко оставался 400 лет, снова стал важным портом. В конце XVIII века паша Ахмад эль-Джазар укрепил городские стены и крепость, построенные его предшественниками. Это сослужило ему добрую службу во время осады Акко Наполеоном. В 1798 году Бонапарт затеял свой египетский или ближневосточный поход, желая повторить грандиозную эпопею Александра Македонского.
Громадная 40-тысячная армия, 350 кораблей осадили Ако. Жалкая крепостишка, избушка на курьих ножках, так называл город Бонапарт, не сомневаясь в быстрой победе. Но судьба распорядилась иначе. После 2 месяцев безуспешной осады крепости Ако так и не покорилась Наполеону, и бесславно закончился его египетский или ближневосточный поход. Справедливости ради заметим, что сами турки вряд ли бы одолели Наполеона. Обороной жалкой крепостишки руководил французский офицер-эмигрант Ле Пико де Филиппо. Не обошлось без участия Хайма Фархи, еврейского советника Паши. Ну а продовольствием и оружием снабжал крепость английский флот. Пушки, рядом с которыми мы здесь стоим, принимали активное участие в защите города от наполеоновского флота. Во время археологических раскопок в крепостном рву были найдены останки солдат наполеоновской армии. То, что это они, было определено по пуговицам форменных мундиров. И эти останки были торжественно перезахоронены с участием делегации французского посольства. При Ахмат-эль-Джазаре Аку украсили многие строения – мечети, ханы, бани. На остатках церкви тамплиеров Паша построил огромную белую мечеть, носящую его имя. Мечеть Аль-Джазар – 3-я по величине в Израиле. Она построена по подобию крупнейших мечетей Стамбула. Из 4 сохранившихся постоялых дворов ханов самый большой и красивый – хан Аль-Умдан, названный так из-за 32 колонн, украшающих первый этаж. Вверху была гостиница, внизу – склады для товаров. Башня с часами над главным входом появилась в 1906 году. Турецкая баня Хамам Аль-Баша, также построена при Паше Аль-Джазаре, одна из самых роскошных бань на Ближнем Востоке. Все детали интерьера, архитектурные, это все натуральные, не заменители, не привезенные откуда, не пластик, а части, которые были найдены здесь, воссозданы, собраны и поставлены на свое законное место. Помещение, которое по-русски можно назвать предбанником. Здесь люди раздевались, оставляли свою одежду, обувь, а вот из такой вот ниши брали деревянные шлепанцы, чтобы не обжечь ноги. Баня это представляет собой целый комплекс. Здесь были и отдельные кабинеты на одно лицо, и семейные кабинеты, куда можно было прийти либо с семьей, либо небольшой компанией, общий зал. Тюрьма крепости, сооруженная еще шейхом Дахаром Аль-Амаром, служила по назначению вплоть до основания государства Израиль. Один из самых знаменитых узников тюрьмы Ако – пророк Бахаула, один из основателей бахайской религии. На могиле Бахаулы в Ако его последователи построили храм и разбили вокруг прекрасные бахайские сады. Во время британского мандата с 18 по 48 год в тюрьму были заключены сотни членов еврейского подполья, в их числе и Зеев Жаботинский. Евреи в Ако жили во все времена, хотя и в меньшинстве. Сейчас в городе 72 синагоги. Одна из самых красивых – Ора Тора, выходцев из Туниса, в стиле великолепной синагоги на острове Джерба. Стены и лестничные пролеты украшены мозаикой с сюжетами из Танаха. Молельный зал – великолепной работами резчиков по дереву, ювелиров, мраморными колоннами и светильниками. И, конечно, впечатление об Ако будет неполной без прогулки по его улочкам, по набережной, вдоль рыбацкого мола. Свежий воздух смешан с ароматами моря, специй и вкусной рыбы из соседних ресторанчиков, которыми так славится Ако. Рыбная ловля по-прежнему основное занятие многих жителей города. Ако – колоритный, древний и живой город.